а полюбят тебя. Обязательно за другое. То, что чужому, и невдомек. Самое, что есть у тебя простое, станет для кого-то и шарм, и шелк, родинка, ямочка или дурной акцент. Станет кому-то чудом, почти пророчеством, то, что ты не видел так много лет. Кого-то спасет от одиночества. И полюбят тебя совсем не за то, над чем ты так сильно стараешься. На то, как ты ходишь, как снимаешь пальто, может, как ты плачешь, но скорее за то, как ты улыбаешься. Как грызешь колпачок от ручки, ловишь такси. Или волосы отводишь ладонями от лица. Как ты ноешь с утра, как не знаешь, куда идти, и как в фильмах болеешь за подлеца. Может, вдруг ты зимнешь на важной какой-то встрече и сконфуженно сморщишь лоб. И тебя полюбят именно в этот вечер. И не за что-то, а вовсе наоборот.